Котика нашла я на дороге. Он сидел, хозяина он ждал, а хозяин выкинул его уж. Пил он и с друзьями танцевал. Что поделать, жизнь, она такая, и причины разные всегда. Может, у кого-то аллергия, надо просто выбросить кота. Подошла я к котику поближе. Кыс-кыс-кыс его я позвала. Отломала ему колбаски. Котик съел, и я его взяла. Принесла домой его, сказала: «Будешь жить теперь ты у меня. Я тебя не выкину, мой котик. Будешь глажен мною ты всегда». Вновь ему отрезала колбаски. Котик ел и радостно мурчал. В этот день нашла себе я друга, что на годы в жизни другом стал.